Вітаю вас, дорогі телеглядачі на каналі АТВК. Дякую вам за те, що ви знову разом з нами. Сьогодні ми в гостях у відомого піаніста композитора Володимира Соляникова. Володимир Юрійович Соляников народився 7 березня 1956 року в місті Печора Комі РСР. У 1961 році сім'я переїхала до міста Ізюм. 1971 року закінчив Ізюмську музичну школу і вступив до Харківського музичного училища. 1980 року закінчив Харківський державний інститут мистецтв імені Котляревського. 1987 року асистентуру стажування при Київській державній консерваторії імені Чайковського. Твори Володимира Селяникова звучать у виконанні народного артиста України Олега Дзюби, заслужених артистів України Миколи Колодочки, Олега Літенка, Андрія Тимошенка, а також лауреатів національних та міжнародних конкурсів Юлії Пересади, Михайла Марковича, Надії Юрко, Наталії Сидоренко та багатьох інших. Нагороджений грамотами Харківської обласної державної адміністрації, грамотою Міністерства культури лауреат Національного та Міжнародного конкурсів камерних виконавців, художній керівник концертного відділу Харківської обласної філармонії, доцент Національного університету мистецтв імені Котляревського, піаніст, композитор, член Харківської обласної організації спілки композиторів України з 2010 року. Володимир Юрійович, як будь-яка творча людина, ви, звичайно, маєте дуже багато нахилів, уподобань, ви працюєте в різних жанрах, але все-таки ми почали з того, що ви піаніст і композитор. Скажіть, протягом часу, протягом свого життя, мінялося якось місця? щось було на першому плані, щось на іншому? Яке це переплетіння? Як воно буває? Ну, Так в житті случилось, що, звісно, спочатку я вчився бути піаністом. Это и музыкальная школа, это музыкальное училище, и наш институт искусств, и ассистентура стажировка при Киевской консерватории. Вся эта направленность была всей работы на то, чтобы стать там, пианистом, классным пианистом. А все, что касается композиторского дела, это было как бы сначала таким, такой работой, которая была по душе просто это началось в 70-е годы, когда была такая необходимость, играя танцевальные вечера, необходимость написать новое произведение, потому что публика, она, в общем-то, шла туда, где есть новые произведения, где какой-то есть интерес, что-то необычное, что-то яркое. И тогда я жил в городе Изюме, у нас было три площадки, и вот на одной из них у меня был свой коллектив, и у Игоря Демарина, известного э, певца, и гитариста был свой коллектив, и мы так сказать соревновались, кто лучше, быстрее напишет больше песен, и конечно публика, которая ходила на танцы, это в общем-то были молодые ребята, девочки, и вот на кого больше производило впечатление такое творчество, там и была публика, и конечно же вот такая вот такое отношение к работе осталось, то есть все, что я делаю, я делаю с тем, чтобы был интерес у людей, чтобы это представляло определенный интерес, и чтобы на это была определенная реакция. Я никогда ничего не пишу как бы в ящик в стол, но потом, может быть, где-то исполнится. В этом плане мне в жизни очень повезло. Мне практически все произведения, которые я писал, это было с самого юношеского времени, который исполнял вокальный инструментальный ансамбль, потом исполнялись произведения, когда я уже и закончил консерваторию, исполнялись составами укра я ездил 4 года подряд по всей Украине. Я тоже ездил как автор-исполнитель, музыкальный руководитель коллектива. Затем, когда я уже работал и работаю в Харьковской филармонии, исполняют практически все солисты различные произведения. В этом плане мне, конечно же, повезло. Потому что все, что пишется, все исполняется, все имеет своего слушателя, свой отзыв, и хочется, естественно, дальше писать. Что касается самих произведений, которые пишешь, то, конечно же, сначала были самые маленькие по форме, это были песни, потом я писал романсы, потом недавно были, ну, достаточно недавно были написаны циклы, вот циклы написаны были на стихи Харьковского тоже э, автора. Я говорю тоже, потому что сначала написал цикл на ваши стихи. Они тоже встретились. И я написал цикл «Малевныча Украина. 21 загадка для детей». А, кстати, этот цикл имеет огромный успех. Мы в течение трех лет, вот, с 2008 года, они идут у нас и в филармонии, но в основном они идут в школах Харьковой области и имеют огромный положительный отклик. Также цикл «Чаревный солнцеворот». Это два цикла об Украине, о людях, Которые живут на Украине, о этнографии, о фольклоре украинском. То есть они представляют своеобразный интерес. И вот в последнее время я перешел к еще более крупным формам. За последние два года были написаны два мюзикла новогодние мюзикла. Прошло 58 представлений этих мюзиклов. И надо сказать, что даже только в этом году посетило 10, более 10 тысяч детей. Мюзиклы. Также приходили и взрослые, естественно, папы, мамы, дедушки с детьми. Были очень хорошие отлики, отзывы, и это, конечно, радует. И одна из последних работ, ну, в течение двух лет я писал произведения для фортепиано, это были произведения, э, пьесы в основном. Но вот в последнее время была представлена моя новая работа, это фортепианный концерт. Дуже багато приємних слів на вашу адресу я чула у зв'язку з стройним концертом Моцарта. Розкажіть телеглядачам, як ви до цього дійшли, які, які були думки, як працювалися над цим? Ну, а сказати, що це було випадково. Е -е, так вийшло, що я і мої двоє синові, лауреати національного, міжнародного конкурсу, піаністи. Про синів я вам дозволяю сказати більше, тому що це теж, мабуть, одне з, ну, з найбільших ваших досягнень в житті. Спасибо. Да, вот и Юра, и Владислав, мы в кратчайшие сроки выучили концерт, и, мне кажется, он очень хорошо прошел, была публика, был полный зал, были горячие такие отклики, аплодисменты, но самое главное то, что это впервые такой концерт, тройной концерт Моцарта для троих роялей, прозвучал в городе Харькове, это абсолютно точно, потому что нигде, ни в каких, так сказать, аналогах, А концертної деятельності ні не згадується, що такий концерт Харків звучав. Возможно, звучав може в Києві, може в Одесі. Но, опять же, ніякої точної інформації в цьому плані немає, тому ми вважаємо, що вперше на Україні прозвучало. Я, на жаль, не була на цьому концерті, тому що не була в цей час в Харкові. Але мені телефонували і в розмовах люди дуже були дуже позитивні такі розмови про цей концерт. Тобто, це був ажіотажний для Харкова концерт. Тож давайте подивимося зараз. Володимир Юрійович, звичайно, відома дуже ваша широка така концертна діяльність, але ж є і педагогічна робота. Тобто хотілося торкнутися саме ваших учнів, вашої роботи. Як ви ставитеся до своїх студентів? Ви в кожному бачите спочатку, що там є зерно таланту, і воно є завжди. Чи вам доводиться його розвивати? Ну, ви знаєте, я, е... 30 лет работаю уже в Национальном университете искусства имени Котляревского. И, конечно же, уровень студентов, которые к нам приходят, это уровень уже профессионалов. Потому что они заканчивают или же специальную десятилетку, где учатся не 10 лет, а 12-13 лет. Они заканчивают музыкальное училище. То есть это два пути, по которым попадают к нам. И это уже люди, конечно же, играющие, это профессиональные люди. Мы их уже как бы оттачиваем. Мы из них делаем настоящих профессионалов. Ну, конечно же, зависит от каждого в отдельности студента, насколько Бог ему дал таланта, насколько он усидчив, насколько он видит перспективу в своей работе, какие цели ставит. Но в общем я должен сказать, что это, конечно же, очень высокопрофессиональные ребята, которые приходят и с хорошим ну, будущим. Потому что у нас без будущего, без усидчивости, без желания добиться успехов делать нечего. Это нужно идти в какой-то другой угол. Ну, я думаю, что уже те дети, которые прошли такой шлях до этой цели, то уже они с этого шляху не звернут никогда, я так думаю. Да, ну, может быть, какие-то редкие случаи. А в основном, конечно, ребята, которые у нас учатся и заканчивают, они идут по этому пути, они занимаются профессиональной работой. И, конечно, не на всех, может быть, хватает вот того уровня профессиональной работы, который они достойны. Но, тем не менее, очень приятно, что и в музыкальных школах сейчас у нас преподают те, кто закончил наш э, институт уже сейчас национальный университет, и в среднем звене, и музыкальных училищах, и, конечно же, в вузах. И еще очень приятно, что у нас все-таки вуз, который сейчас имеет свою аспирантуру, ассистентуру, стажировку, что он стал национальным. Огромную работу ведет Татьяна Борисовна Велька, народная артистка, профессор. Человек незаурядного таланта и организационных способностей. Нас сейчас превратила в вуз из такого, знаете второразрядного по виду я имею в виду, потому как он выглядел такой высококлассный вуз в центре города, приятно и городу наверное гордиться тем, что есть. и такой вуз и такое здание и все соответствует. И вообще постоянно что-то делается в сфере улучшения и жизни, и студенчества и преподавательской работы. То есть все сферы как-то сейчас на приподнятом находится состоянии настроения. І все-таки, Володимир Юрійович, не дивлячись на таку вашу завантаженість концертною діяльністю і те, що ви дуже плідно працюєте як композитор, дуже плідно, у вас багато нових робіт. Я знаю, що будь-який новий концерт, і там чуєш нову роботу вашу як композитора. Ви все-таки знаходите час і для громадської діяльності. Що саме спонукає до громадської діяльності? Це потреба душі, це невдоволення тим, що є нині. Чи що саме спонукає займатися громадською діяльністю? Адже це вже... это уже зверх навантажение. Это, наверное, семья. Все-таки вот у меня папа профессиональный музыкант был. Я с самого детства, я с 9 лет играл в духовом оркестре, потом в эстрадном оркестре, потом в вокально-инструментальном. А это не просто игра на первом духовом оркестре, это обслуживание было всех праздников, которые были. Это и 1 мая, и 7 ноября, и Новый год, и 8 марта. в общем, все праздники, которые были. я как-то привык в своей жизни принимать активное участие в этом направлении. И когда уже закончил консерваторию, возникла вот такая необходимость, и не только у меня, а возникла она у целого ряда музыкантов, которые понимали, что Тех, кого мы учим, они безвозвратно уезжают из города Харькова. Это талантливая молодежь, которую потом не вернуть никаким образом сюда. А все потому, что негде, может быть, работать, может быть, не реализованы, не их не реализованы творческие возможности. И потому как-то вместе с Гарри Артушевичем Абаджаном, Народным артистом Украины, мы взялись за такую работу, мы смогли создать, молодежный симфонический тогда уже он академический, молодежный симфонический оркестр Слобожанский. Ему уже, слава богу, 17 лет. Он растет, развивается, у него очень много поездок, гастролей, концертной разнообразнейшей деятельности. Но кроме этого, еще до того, как мы создали молодежный симфонический оркестр, был создан фонд юных дарований. А для того, чтобы его создать еще до того, это еще был 1992 год, 31 мая, был первый, пока что единственный, всеукраинский телемарафон. В нем участвовало более полутора тысяч детей, более 150 коллективов. Восьмичасовый телемарафон, который расселился на всю Украину. Потом как-то мы не смогли уже поднять такие силы для того, чтобы его опять провести там второй, третий телемарафон. Но этот телемарафон дал возможность создать фонд юных дарований. В тот же год, в 92 появился, 20 августа, появился молодежный симфонический оркестр. И только в 93 году, благодаря огромнейшей поддержке, пониманию, то, что искусство необходимо, что культуру нужно развивать, в первую очередь Александра э, Степановича Масельского был создан, э, молодежный симфонический оркестр, при театре э, оперы и балеты, балета в городе Харькове. И вот с тех пор можно и делать отчет, когда родился оркестр, его количество выступлений, интересы к нему. Конечно, это огромная, трудоемкая работа, но я думаю, что если 17 лет, 18 лет, сколько оркестру там работала Наверное, уже тысячи музыкантов, которые пополняют потом, в последующем, и симфонический оркестр Харьковской областной филармонии, Академический симфонический оркестр, и симфонический оркестр э, оперы, и другие оркестры нашей Родины, то я думаю, это колоссальные колоссальная работа, проведенная, которая имеет свой такой яркий результат. Очевидно, сколько людей, молодых, отримали вот всю профессиональную шлифовку, чи, я не знаю и, как сказать и профессиональную сами... и материальную. уже нужно сказать, что это же оркестр первый на Украине и пока единственный профессиональный по всем параметрам, это и по профессиональной деятельности, и по оплате труда. То есть профессионально за свою работу ребята получают свою профессиональную зарплату. Ну, конечно. И этим вы сделали то, что они не поехали за кордон, а Да, залишились но, слава Богу, сделали возможность ребятам здесь остаться и развиваться здесь. И оказалось, не самый уж плохой это город Харьков. И есть где играть, и есть где жить, и есть где жениться, и замуж выходить, и детей дальше учить музыки. Потому что вот многие из тех, которые впервые приходили в оркестр по отбору, они сейчас уже своих детей водят в музыкальные школы, и они там с удовольствием учатся и продолжают профессию музыканта. Дякую. Володимир Юрійович, все-таки ну ми не можемо сьогодні. Я розумію, що вже час передачі нашої закінчується, але ми не можемо не поговорити про ваш останній авторський концерт, який теж мав величезний успіх у харків'ян і теж пройшов при переповненому залі, і теж люди телефонують один одному, зустрічаються, згадують. А пам'ятаєш, а як було, а як було гарно. Все таки розкажіть про цей концерт. Ну, наверное, самое главное, что в этом концерте выступило очень много исполнителей. Ярких, самобытных, интересных. Это были и пианисты класса Авраменко. Да, шесть пианистов, лауреатов всех различных международных конкурсов. Они сыграли семь моих фортепианных пьес. На мой взгляд, очень интересно, принимали их очень ярко. И сами дети, когда учили произведения, исполняли, мне кажется, что они поняли смысл этих произведений и были сами довольны, что они исполняют эти произведения. Для меня, как для композитора, это очень важно, что не из-под палки, а по интересу исполнялась музыка. Было очень много наших солистов филармонии, которые исполняли из циклов произведения из и Украины, и из Чаринова Санцеворота. И было произведение, написанное слова Тараса Шевченко, дуэт пели, и были эстрадные произведения, и исполнители, исполнители были совершенно разнообразные, на все, все, да, как бы на, на, на все удовольствия для публики, и потому, возможно, он получился вот таким вот интересным, разнообразным. Но мне кажется, что самое интересное, это то, что публике показалось, что он маленький, они да подходили, ну... почему так быстро закончился, мы бы хотели еще послушать, а что же вы так без перерыва и быстро все сделали? А вы им ответили, что лучше что там сказать, что меньше, не сказали, когда же оно закончится. Во-первых, я боялся, что будет длинный концерт. Во-вторых, были некоторые условия, этот концерт был заказан лицеем искусств номер 133, и э, там были дети, и мы прекрасно понимаем, что более часа с лишним делать концерт для Увага, публики тяжело, России. конечно. Потому и даже час 25, который шел концерт, для меня все равно было как-то напряженно, я думал, что это многовато. Все-таки в зале много детей, а они, как известно, больше часа очень сложно воспринимают музыку. Ну, тим не менше, як то все вийшло, все нормально, діти доволі, батьки доволі, артисти теж доволі. Більше всіх доволі, я, тому що концерт зстоявся, пройшов і вроді з успіхом. Ні, вроді, а таки дійсно прийшов з великим успіхом. Я журю, що перед тим, навіть як робити з вами зустріч, я просто поцікавилася, кільком людям зателефонувала, бо знову ж таки я була не в Харкові, не могла бути. Я отримала від вас запрошення, але не була. І тому для мене було важливо почути саме думки. Людей. Всі були страшенно задоволені, говорили, що це було явище для Харкова. Тому я, звичайно, вам дуже вдячна дуже вдячна за нашу розмову. І, на жаль, передача закінчується. Тому я все-таки хочу, щоб ви звернулися до наших телеглядачів, до тих, хто нас сьогодні дивиться. А повірте, що багато харків'ян і мешканців області сьогодні разом з нами, тому поговорить з ними. жителі города Харкова і області. Я безмірно з що можу звернутися к вам. И сказать, что, конечно же, самое главное для пианиста и для композитора, для пианиста это когда играешь, есть возможность, когда слушатели приходят и оценивают твой труд, для композитора, когда оценивают твой композиторский труд, я безмерно счастлив, что вот вы приходите на концерты, вы слушаете концерты, вы откликаетесь на приглашение, и у меня есть горячее желание дальше играть, дальше писать музыку, І в дальнішому вновь і вновь встречаться з вами в концертних залах. Дякую вам, шановні телеглядачі, за вашу увагу. Думаю, вам було приємно поспілкуватися з відомим піаністом і композитором Володимиром Соляніковим. Дякую вам за те, що ви з нами, і хочу, щоб кожен день був наповнений музикою, щоб ваші серця були відкриті світові, а світ був відкритий для вас. Будьте щасливі! На все добре!